Жаклин Уокер была чернокожей женщиной, и она давно привыкла к предвзятому отношению. Как успешный адвокат, она знала, что мир не всегда справедлив, но это никогда не останавливало ее. После очередного выигранного громкого дела она решила сделать себе подарок — новую машину. Она вошла в автосалон уверенным шагом. Просторный зал блестел чистотой, а роскошные автомобили стояли в ровных рядах. Жаклин направилась к ближайшему продавцу, но тот даже не удосужился ее поприветствовать. Когда она остановилась рядом, он лениво скользнул по ней взглядом, осмотрел с головы до ног, скрестил руки на груди и усмехнулся. «Эти автомобили стоят гораздо дороже, чем вы думаете, мэм. У вас не хватит денег. Не тратьте наше время». Жаклин на секунду замерла. Ее лицо оставалось спокойным, но внутри закипала ярость. Она прекрасно понимала, что причина отказа не в ее финансовых возможностях, а в ее внешности. В автосалоне никого не смущала цена машин, когда приходили другие клиенты, но для нее, для черной женщины, они вдруг становились слишком дорогими. В зале повисла напряженная тишина. Кто-то из сотрудников переглянулся, но никто не вмешался. Продавец продолжал смотреть на нее с выражением превосходства. Не сказав ни слова, Жаклин развернулась и спокойно вышла. На следующий день она вернулась. Но на этот раз она была не одна. С ней был ее муж. Джонатан Уокер был высоким, уверенным в себе мужчиной. В его идеально сидящем костюме, с дорогими часами на запястье, он сразу привлек внимание персонала. В этот раз продавцы не отворачивались, не смотрели с презрением, наоборот, один за другим спешили предложить свои услуги. Менеджер лично вышел их встретить, широко улыбаясь. Но тот самый продавец, что вчера отказался обслуживать Жаклин, стоял в стороне, заметно нервничая. Он уже понял, что ситуация изменилась. Джонатан спокойно осмотрел автомобили, выслушал предложение, затем небрежно кивнул и выразил готовность купить самую дорогую модель. Менеджер буквально засиял от радости, поспешил предложить оформить сделку. Но его голос дрогнул, когда Джонатан произнес свое единственное условие — уволить продавца, который вчера отказался обслуживать его жену. Менеджер заметно занервничал, но выбора у него не было. Несколько минут спустя продавец уже собирал свои вещи. Когда Жаклин и Джонатан уезжали из автосалона на сверкающем новеньком автомобиле, солнце отражалось в зеркальной поверхности капота. Жаклин взглянула на мужа, слегка улыбнулась и, откинувшись на спинку сиденья, позволила себе расслабиться. Вчерашние слова продавца еще звучали в ее памяти, но теперь они не имели никакого значения. Вот такая удивительная история. Дорогие друзья, если вам понравилось видео, поставьте лайк, а также подписывайтесь на канал, впереди еще много интересного.